Відразу декілька кадрових питань, що мали вирішити депутати під час сесійного засідання, були розглянуті на спільному засіданні постійних комісій. Для початку депутати затвердили проєкт рішення щодо зміни складу та обрання нового голови постійної депутатської комісії з питань регулювання земельних відносин, благоустрою, охорони навколишнього середовища та контролю за раціональним використанням природних ресурсів. Учитывая решение Городского совета о досрочном прекращении полномочий депутата Городского совета Флека Максима Николаевича, также решение Городского совета о досрочном прекращении полномочий секретаря Городского совета Самсонова Александра Анатольевича и решение Городского совета об избрании секретаря Городского совета придвора Павла Анатольевича и руководство истребованием закона о местном самоуправлении, в котором говорится, что... Секретарь городского совета не может быть членом ни одной постоянной комиссии городского совета. Возникла необходимость вывести из состава земельной комиссии Придворова Павла Анатольевича и Флерка Максима Николаевича и ввести в состав земельной комиссии Самсонова Александра Анатольевича. У підсумку запропонований виконуючим обов'язки мера претендент за підтримки депутатів очолив земельну комісію. Ним став депутат міськради Віктор Кісіль. Крім того, розглядалося питання щодо виключення складу виконкому Олександра Мельковського та внесення до складу виконавчого комітету в Ячеслава Бойцова, Валерія Бандаренка та Олександра Шуткевича. У свою чергу громадськість запропонувала ввести до складу виконкому своїх представників. Депутати не заперечували. Давайте ми одного та дато чесності від його спав. а что, у него не двоих. Мы же двоих делаем. Что не двоих? Может может двоих. двоих. А, двоих, Два. тогда хорошо, давайте двоих. Пожалуйста. Э... Пожалуйста. Кандидатури готовці, і в принципі бачите, ви що депутати не проти, якщо ви продовжуєте своїх пожалуйста. були внесені зміни у чисельність членів виконавчого комітету міської ради 6-го скликання. Вона збільшилася і наразі становить 13 осіб. Наступним кадровим питанням став розгляд претендентів на посаду заступника міського голови соціальних питань та першого зама мера. Перед депутатами виступили кандидати, що претендували на посаду заступника соціальних питань. Поселок Андрей Славянского района. Среднее образование получил Ленинградское Суворовское военное училище. Затем закончил Ташкентское высшее общевойсковое командное училище. 20 лет выслуги в вооруженных силах. Был уволен в запас в звании подполковника. На сегодняшний момент работаю генеральным директором ООО Укрдонгострой. Предприятие зарегистрировано в Славянском районе. Имею три высших образования. Инженерное, юридическое, экономическое. Женат, воспитываю двое детей. Живете вы в Славянске? Да. Вы готовы уйти с работы за свои... Да, этот вопрос обсужден составом учредителей, советом учредителей предприятия. У вас юридическое образование. Какой у вас опыт работы в этом плане? Проходя военную службу, работал в местных органах, в органах военного управления, был заместителем военного комиссара города Краматорска. Ну и, естественно, работая в должности генерального директора предприятия, тоже занимался юридическими вопросами, в том числе хозяйственно-правовой деятельностью предприятия. Это заместитель по гуманитарным вопросам. Какой у вас опыт работы в сфере гуманитарного образования, культуры? Да. Ну, скажем так. Да. В образовании и культуре не работает. Ну, так а тут должность мы обсуждаем заместителя по, именно по социальным вопросам. Не по юридическим, строительным, коммунальным, а у не... вас нет. Образование, медицина, культура. Лично для себя я принял этот э, выбор, исходя из той ситуации, которая как бы, происходила в городе Славянске с апреля по июль месяц 2014 года. Лично я для себя увидел, скажем так, беспомощность нашей власти в защите законных интересов своих жителей. К сожалению, никто из нашего городского руководства прямо и четко не выразил свою позицию по имеющим место событиям. Так вот для себя лично я избрал этот путь. И основной причиной того, что как бы, общественность выдвигает меня на эту должность, это то, чтобы такого больше никогда не повторилось. Волинський Юрій Андрійович народився у місті Славянську 1958 року. Навчався в 14-й школі на Славянському курорті і останній рік це перша школа міста Славянська. Вищу освіту одержав в Донецькому державному тепер національному університеті за спеціальністю економіст планування народного господарства. Працював на різних економічних посадах наших місцевих підприємств також був підприємцем, в приватному підприємстві працював, керував Донецьким філіалом Донецької містиційної компанії з 1994 року по 1998 Да, занимаюсь ароматской работой. Я Хлоя Михайлович. 73-го года рождения, 16 марта. В городе Славянске проживаю с 90-го года. Образование высшее. Закончил Славянский педагогический институт на тот момент. Значит, специальность учитель информатики и математики. С 95-го года значит, возглавлял ООО пилот Был его коммерческим директором. Октора торговли первыми питания с 2000 по 2007 год возглавлял частное предприятие МСП. С 2007 по нынешнее время являюсь частным предпринимателем. С 2002 года по нынешнее время являюсь депутатом городского совета, был членом комиссии по делам семьи, молодежи и спорта, коммунальной комиссии, сейчас являюсь членом бюджетной комиссии. Значит, претендуя на этот пост, понимаю, что, ну, кстати, я вот хотел сказать, что за 12 лет не работал на госслужбе, в принципе, никогда и не стремился занять данный пост. Никаких за эти 12 лет, там, ни земельных участков, ни коммунальной собственности не приватизировал. Бюджетом не работал. Скажем так, был далек от этих вопросов. Но в связи с тем, что в силу депутатской своей работы часто, часто сталкивался с со социальными вопросами населения, в последнее время столкнуться с решением многих проблем, которые решением новых проблем, которые до сели у нас как бы не возникали в нашей сфере деятельности. Считаю, что почему, в общем-то, и согласился, потому что я вижу, что без взаимодействия с депутатским корпусом, с предпринимателями города, и понимаю, что социальные вопросы они носят характер, там надо постоянно просить деньги, обращаться за помощью финансово решением этих вопросов но вижу, что, по всей видимости, какие-то новые веяния в этой работе присутствуют. Немножечко условия отличаются от тех, которые были раньше, скажем так, голыми. Голосування проходило у два тури: рейтингове по кожній кандидатурі та постійними депкомісіями окремо за його результатами депутатами було прийнято рекомендації щодо розгляду під час сесійного засідання кандидатури Вадима Ляха. Що ж стосується посади першого заступника мера, то на неї претендували також три кандидати: Олег Власов, Олексій Яковленко та Валерій Радченко. Процедура обговорення кандидатів була ідентичною. Та перед тим представники громади виказали свою точку зору. чтобы депутаты не думали, что сейчас, вы знаете, так он идет, по накатанному все. Раз прошло, два прошло, три. Сейчас решается основной вопрос, который будет зависеть жизнедеятельность города. Головами мы можем девать, можем не кивать. Мы когда с вами разговаривали и когда у нас была сессия, мы с вами решали вопрос о чем? О том, что до выборов то ли они будут неочередные местных советов, то ли они будут очередные надо как-то городу останавливаться жить. Вы знаете, как проходила сессия. Вы знаете, что сделала общественность. И знаете отношение общественности конкретно к депутатскому корпусу и ко всем вопросам. Вы это все прекрасно знаете. Когда положили на стол Владимиру Яковлевичу, когда, Павел Анатольевич, вы были там и говорили о чем? Доверяет ли общественность или не доверяет? Мы нашли компромиссное решение. Городу надо жить. Городу надо возрождаться, городу надо как-то что-то делать. Поэтому я хочу, чтобы депутаты хорошенько подумали перед тем, как начинать голосовать. Здесь кого предлагать завтра на сессию. У нас было четкий принципиальный критерий. Человек должен быть проукраинский, Должен человек быть. Человек должен быть. Я выскажу, а вы можете потом говорить, что хотите. Про украинский. Человек должен патриотический. Человек должен работать на наш город, на город Славянск, на громаду этого города. Очень с многими с вами я работал на протяжении 8 лет, двух созывал. Я перед тем, как сказать биографию, хотел бы все-таки сказать несколько слов. Суть в чем? Белозеров Андрей Николаевич был предложен как вторым человеком при утверждении то есть меня первого заместителя, как заместителя Белозеров Андрей Николаевич. Значит, я не хочу переходить ни на какие личности, я просто хочу вам немножко обрисовать ситуацию в стране. Вы знаете, что творится, что нас ждет впереди, никто не знает. То ли это какой админреформа будет, в каком она виде будет, мы тоже не знаем, но то, что мы, скорее всего, не будем Донецкой областью, это тоже почти стопроцентный факт. Поэтому уваж... Нет, может быть и не Харьковской. Поэтому, уважаемые депутаты, здесь не речь. Я просто могу говорить очень много, но пока это еще не время. Значит, уважаемые депутаты, есть, все, мы, все мы с вами прошли через, через известные события, которые происходили вот эти три месяца у нас российско-фашистской оккупации, которые у нас были. Каждый показал себя то, что стоит, это без вопросов. Кто где сидел, кто, кто чем занимался, кто испугался, кто не испугался. Андрей Николаевич, я, мы люди, которые не отсиживались по кустам, мы работали с нашей властью. Мы, для нас даже не стояло никакого выбора, то ли это будет какой-то там несчастный ДНР, то ли Украина, выбора перед нами не было. Поэтому, когда идет речь о том, на кого вы будете работать, я вам еще раз скажу, на Украину, и в частности на город Славянск. Если только будет Рассматриваться наша кандидатура в паре, я готов. Да нет, ну это же не блок. Нет, подождите. подождите. Не пакета. Здесь... Нет, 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 это не это называется не пакет. Это не пакет. Понимаете, когда поменять одну голову, а останется гнилое туловище то все равно оно сгниет. Одному человеку а ребят, изнутри а работать очень сложно. Скажи, я лично родился в городе Славянске 24 апреля 1973 года. Мне 41 год. Имею высшее образование. Окончил Украинскую инженерно-педагогическую академию. По специальности инженер-механик. Прошел не одни курсы повышения квалификации. С 2004 года по данный момент являюсь частным предпринимателем. На последних выборах президента 25 мая был головой окружной выборчей комиссии номер 47 по городу Славянск. Я родился 3 декабря 1965 года в городе Славянске, коренной житель. Начал свою работу после службы в армии в Танском городском отделе. В должности младшего инспектора уголовного розыска. Пошел путь от сержанта до полковника, начальника милиции Краматорска. После работал первым заместителем начальника УВД Николаевской области, позже правил заместителем начальника главка РК Крым, после был назначен начальником УВД города Севастополя, после назначен начальником главка Крыма. Проработал три месяца по известным причинам, подал рапорт об увольнении на пенсию и 29 февраля этого года был уволен на пенсию. В настоящее время являюсь пенсионером. Возглавлял коллективы Последний коллектив был 10 тысяч. 10 тысяч 245 человек. Естественно, занимался и хозяйственной деятельностью, и строили, и жилье, и все остальное. Какие будут вопросы? Пожалуйста? Предложений. У -у -у. Лучшего начальника ОВД нашей области не найти. <связь> Нет, это... Да, да. Ваше решение подать в отставку именно 29 февраля оно связано с тем, что вы понимали свою неспроможность, так сказать, противостоять тем событиям в Крыму, которые развернулись ровно через неделю после вашей отставки. Нет, вы не ошибаетесь, в датах как раз эти события развиваются. После недели переговоров с правительством, говорю вам, как есть, никто решений никаких не принял. Ни один депутат, кроме Порошенко, Куницы намочкова не прибыл в город Симферополь. Принимать политическое решение о том, что необходимо делать в Крыму, было некому. Поэтому несогласие, а не согласие... Принимать решение вам, как офицеру, принявшему. Извините, присягу. пожалуйста, для того, чтобы принять решение, за мной 10 тысяч личного состава, я должен их положить под украинскую армию. Вы так считаете? Почему Или вернее под российскую под армию под российскую армию. Вы <coughs> это считаете правильным? Ну, к моменту незаконного захвата здания. Незаконный захват Совета здания был Крыма. определен с первого момента, и там находился, находился российский спецназ. Чтобы вы понимали. В каком количестве? В количестве 200 человек. Правильно. Правильно. 10 тысяч личного состава, естественно, не могло повлиять на ситуацию. Да, Алексей Викторович, 19 марта 1975 года рождения. В город счастье Луганской области, к сожалению, известный сейчас. образование, да, да. первое образование медицинский университет, второе образование в 2009 году национальный университет экономический факультет. Женат, двое детей, 2000 года на курорте работаю, прошел снизу вверх от рядового врача до главного врача. С 2007 года я главный врач, который юбилейный по сегодняшний день. Подчинение на сегодняшний день еще числится за 350 человек. Как вы видите развитие славянского курорта и э, какой механизм воздействия Славянского городского совета вы видите на это развитие? Вот так, В первую очередь я скажу так. Развитие славянского курорта, я не скрывал эту точку зрения и сейчас еще раз вернусь. Без формирования рынка земли на славянском курорте, без появления права продажи земли на курорте, ни один серьезный инвестор, ни один серьезный человек не придет и не начнет ничего строить. Как бы мы себя не тешили, я вам скажу, статусом города-курорта, но кроме морального удовлетворения, ничего абсолютно не принесло и не принесет. Никаких субвенций, Ларисович, сколько мы получили субвенций, скажите, за время существования статуса курорта. Нет. Ну, вы просто посвятите. И ничего не будет. Поэтому я вижу это в том, чтобы трансформировать нынешнее состояние, как это мне возможно, в случае необходимости будут подсказывать специалисты, Сучатом дійсно законодавство но дійсно щотацію надо міняти, наче ми просто сидім в болоті, ми просто губже-грубже погружуємося. Після усіх промов за результатами двох турів голосування депутати рекомендували винести на розгляд сесії кандидатуру Валерія Радченка. Громадськість була обурена тим фактом, що за рішенням депутатів на жодну з двох посад не був рекомендований представник громади. Полеміка продовжилася на підвищених тонах. Людей, в этом городе, вот после войны в это тяжелое время. Что вы сделали для людей? Скажите конкретно: мы застеклили, мы покрыли, мы вывезли мусор, мы что-то сделали. Что вы конкретно как громада сделали? Так вы, вы себя войны постоянно ассоциируете с громадой. До вас 10 человек, здесь, которые отвечают за всю громаду. Понимаете, вот вы громада. Все остальные жители города, они не громада. Понимаете? Вот только вас, 10 активных ребят, которые умеют громко кричать вы громада. Как вам надо я вам приведу тысячу, только смотрите в этом берегу. Я вам вопрос. тысячу приведу. Ты мы Вы хотите тысячу? Мы вам приведем тысячу. Да а не мы не можем привезти два. Пройду, разберу. Вы решили все-таки поддержать схему, которая была запущена с области. Это зря. Потому что впереди зима. Ну что, ж, удачи вам.